хочу сказать, начать с того, что на самом деле пластины, которые я начал клеить после своей травмы, мое мнение, мне помогают. Да, совместно, конечно, с уколами. Да, буду я их постоянно в течение года носить. Сейчас попробую на спину со следующей недели обязательно. И даже более того, на следующих соревнованиях, которые состоятся 2 августа, я обязательно буду выступать в этой пластине, наклеенной на спину. Да. Не в качестве рекламы, а именно мое личное мнение, что они мне помогают. Это мое личное мнение. Ну и самое главное, я считаю, верить в то, что ты делаешь на самом деле в этой жизни.